Я не знаю, чье вот это вот стихотворение, что я сейчас расскажу, но чувствую, что оно было написано именно под воздействием вот этого особого утреннего настроения. Едет пахарь сахой, едет, песню поет. По плечу молодцу все тяжелое. Не болит и душа, отдохни от забот. Здравствуй, солнце, до утра веселое. А! Прекрасное стихотворение для утреннего настроения.